тысяч экземпляров за мои гроши выпущены. Да. хорошую историю, но хорошую, Бог его знает. Но куда то попал? Память, память. Историю попал. Да. Все, история заканчивается, наверное. Да,

А глядачів нашого каналу сьогодні гості студії Авторитетні політичні оглядачі і мова йтиме про ситуацію в Україні, можливість сценарії розвитку та перспективи нашої держави. А ще будемо говорити про те, що може зробити кожен громадянин, який зробити внесок у утворення очікуваних змін у нашому житті. Тож прошу представити гостей поруч зі мною Віктор Фадейович Орловський, автор розробки політичного проекту «Народовладдя». та співавтор ідеї Микола Васильович. Без палку. доброго дня. Добрий день. Добрий день. сьогодні в Україні складна ситуація, і це визнає практично кожен громадянин. Ми бачимо зміни, які відбуваються в політичному, суспільному, громадському устрої. Чому так склалося? Чому визріла ситуація? І, врешті, маємо те, що маємо. Але чому на ваш погляд? Будь ласка, Так, да, ситуація сьогодні чрезвичайно опасна для самого государства для 45-мільйонного населення України. И чтобы дать ей оценку, надо смотреть внешние факторы, это агрессия России против Украины и внутренние факты. Почему сегодня каждый житель Украины задает себе вопрос, почему Украина, которая по данным ЮНЕСКО находится на восьмом месте в мире по потенциальным возможностям развития страны, имеет ужасную картину бедное население, смену политических элит, обещания пустые, которые не подтверждаются делами. Что привело нас к, этому, к этой опасной черте? В самом деле за 22 года независимости владная элита до хозяйничества до того, что население Украины сократилось на 6 миллионов человек. І ще п'ять мільйонів, як мінімум, проголосувала ногами проти такої власті, Оставив став її рубежі з сил вижити. І ще маємо внести, додати, що статистика ще не відтворює нинішню ситуації, тому що перепису населення вже давно не було. Тобто, да, в принципі, можемо припускати, може, що населення... Може бути і менше. менше. Да, може бути і менше. і okay. смертність почалася із дня Незалежності України. через несколько месяцев буквально, и продолжается этот страшный фактор в сегодняшний день. В чем же причина такого положения? Причина такого положения в том, что находится, что под видом политических партий, их неклятые обещания служения народу, борьбы друг с другом, власть фактически и вопреки пятой статье Конституции формировалась не народом, а формировалась олигархами. Политические партии находятся на содержании богатых. Богатые проходили по мажоритарным округам, имея деньги, давая обещания, давая подачки, гречку. Вы знаете, мы уже проходили эти все процессы. Таким так -то образом, влада фактично фактически куповалась. Влада делалась за деньги и за, и за пустые обещания. Значит, первый вопрос. Второй вопрос. Значит, механизм влады был разработан, и который сегодня существует. Это механизм избрания политической элиты, которым служило интересы богатых. Второй вопрос. Власть не контролировалась, и не было на Украине введено механизма контроля над властью. Таким образом, у нас благодаря этим двум условиям формирования власти и не народа, отсутствие контроля со стороны народа, сложился олигархично-криминальный клан политической элиты, называемый так называемой, который приступил к массовому, системному, многосхемному ограблению государства, ограблению наших людей. Поэтому такой финал у нас, который получился. Ну, надо сказать следующее, что в мире в целом, в мире в целом, сложилось положение, что и сегодня даже в развитых странах масса людей выходит на улицу, их потрясают революционные потрясения. Это мы свидетели, и вопрос не, не находит публичного ответа, почему такая картина. А картина состоит в том, что сегодня 1% богатых получает столько, сколько 85% остальное население земного шара. Таким образом, вся демократия развитых даже стран призвана, если с ней покрывала обмана, призвана служить интересам богатых и скрывать несправедливый порядок, нечестную, несправедливое распределение доходов между людьми. Вікторі Федеровичу, але так було спокон віків. Да, у всі так, покоління, у всі століття така система да, працювала. Так, було спокон віків, Ми всі... зараз говоримо да. про те, щоб покращилось життя основної маси, скажімо так, 99% населення України. Да, так, Як до цих змін прийти, що потрібно для робити? Для того, щоб прийти колишенню населення, щоб було прочне государство Україна, которої достойна по і другим факторам. Значит, надо одно, смена и установление, смена существующей и установление господства новой политической системы власти. С этим погодятся все, причем все верствы политические да. суспирники. Все, как это сделать? Все этим На процессом Но интересный фактор, что никто, ни одна политическая сила не дает механизма, каким можно это дело сделать. Все обещают, все хотят. Но приходят кормушки, все обещания с стороны, любая партия говорит, мы принимаем на себя ответственность. Разокрали после продажи металлургического комплекса, комплекса Криворож стали 24 миллиарда гривен. Партия регионов ссылалась на то, что это дело рук оранжевых, оранжевый наоборот – и по сей день кто разокрал. Ну то, что разокрали, все знают. Этот маленький эпизод. За 22 года независимости в стране произошло целый, целый сериал, достойный детективу, политических убийств. Вы вспомните Кирпа, Щербань, Черновил, значит, Кравченко. Значит, можно в этот список продолжать. Ни одного замовника этих убийств не раскрыто. Фамилии не названы. То есть система эта преступная говорит о том, что ее только мы вершину вверх общества видит эпизодически. И, опять же, все согласны, схему и систему нужно менять. Да, Не прізвище, а систему. Как ее изменить? Как Довит... людям проконтролировать и влиять <свист> на систему? сейчас имеем такой фактор, что все политики, выступая перед народом, бьют себя в грудь и да, заявляют, что надо сменить систему влады. Когда задают вопрос, а что же нужно сделать для того, чтобы сменить? На актуальнейшее питание. С врешке. Да, сразу начинаются вот такие ходы, и уход конкретно от конкретного ответа, вот. то как раз вот этот вопрос был и разработан и даем мы ответ на то, что как сам механизм, что необходимо сделать. Презентуйте нам этот да. политический проект. Мы, мы должны сказать, что предлагаемый политический проект становления власти это проект народа власти. Он не имеет аналогов современной демократии. Почему? Потому что та завеса, о которой я говорил, которая скрывает несправедливое распределение доходов между людьми земного шара, она невозможна при, при реализации этого проекта. Поэтому этот проект э, находит массу противников, представителей сегодняшней и вчерашней власти, и найдет массу противников за рубежом. Мы готовы к этому. То ж, в чем суть проекта а суть, проекта, а суть в основном что власть формируется народом и власть контролируется народом не, не только де юре но и де-факто значит вот принципиальная схема прошу это показать принципиальная схема народ власти состоит в следующем проводится сейчас необходимо создать антикризовый комитет. У складе кого? В складе специалистов, в составе представителей интеллигенции, представителей народа. Этот антикризовый комитет всеукраинский должен создаваться публично, на публичных основах, а не под договоренностями. Он создает региональные проекты антикризового комитета по регионам, и они приступают к работе. В чем эта работа должна состоять? Она состоять должна в том, чтобы поставить, избрать систему при всей В чем ее смысл? Смысл в том, что антикризовому комитету надаются чрезвычайно большие полномочия, должны быть предоставлены. И он должен заниматься подготовкой к выборам, которые нас ожидают после избрания президента. Но эти выборы будут не до Верховной Рады, это будут выборы всеукраинского съезда народных представителей. В чем порядка... принциповая разница Верховной Рады и этого съезда представников? Сейчас я объясню. Дело в том, что будет избираться тоже представительство. От 100 тысяч избирателей один делегат съезда. Это будет 451 делегат съезда. Делегаты съезда по конституции должны быть являться высшим органом власти на Украине. Съезд собрался. Съезд имеет полномочия, как высшего органа власти, утверждает все наработки, которые он считает нужным, изменения, внесения изменений в Конституцию. Прежде всего, что отныне в высшем органе власти будет все съезд народных представителей. И эти представители против в периода, чи однократно да. Забирают? и эти представители заслушают любой орган власти, к которому мы еще перейдем, могут снять, поменять, изменить его контролируют их отчеты, слушают работы, значит и дают утверждают директивные планы на определенный срок. Почему? Потому что съезд, как правило, собирается два раза в год. Вне... То, то в те сами выборы проходят нет, Собирается нет, два, раз в... два раза в год. Вне неочередной Съезд может собраться, если это требует э... Ситуация, высшая есть, соборная нет. рада Украины. Мы скажем, значит. Э... Или больше, чем одной трети членов съезда, или регионов, представителей регионов. Значит, съезд, когда собрался, окончил свою работу, после себя он утверждает высшую соборную раду Украины в составе 51 человека, в том числе по одному представителю с каждого региона, то есть с каждой области, а также представителей от... Уже на их родствен от правительства, от законодательной палаты, от Министерства обороны, силовых структур, от Главного аналитического управления и вторых комитет, а также представителей интеллигенции, нан, церкви, достойных людей, уважаемых людей. Дальше. И этот орган в складе 50 человек работает между сессиями? Между съездами и под съезду. народных Принимать все решения в державе. А -а -а что еще принципиально у нас делается? Покажите, пожалуйста, схему, Николай Васильевич. Вот схема. Выше, на высшесоборную соборную раду замыкается. Он Высшая соборная рада утверждает премьер-министра и состав правительства министерств комитетов. Законодатель... Кто подает кандидатуры? Кандидатуры назначает премьер-министр и подает в Высшую Соборную Раду. Высшая Соборная Рада утверждает, а съезд, съезд может поменять или отменить, или новый назначить это в его власть. Но Высшая Соборная Рада готовит на утверждение съезда. Дальше. На Высшую Соборную Раду в межсъездовом период замыкается закон... законодательная палата в составе 100-150 человек. Нам не надо для людей, для их повышения благосостояния, политический балаган, который мы видим в сфере бездельников, которые добрались до даже коробушки, которые за счет продажи интересов народа, за счет лоббирования, за счет бездействия, например, без, бездействия отношения к служебным обязанностям, прогуливают и так дальше, но получаются вышать льготы. То есть за 4, Значит, 150, 450 тысяч делается, долларов, делается 150 юристу. Ну, с техническими помощниками 150 юристов, которые по направлению работают над законами государства. Дальше идет комплекс силовых структур, судовая система, а также идет Национальный банк, Счетная палата, Нарядовый комитет за дотримание конституции с ветвями власти, та экспертная оценка законодательных актов, Национальное бюро расследований комитет с вопросом средств массовой информации. Это каналы государственные, общенародные, телевидение, газета республиканская и радио. А также они создаются независимые средства массовой информации на уровне каждого региона, а со временем будем богаче каждого района. И идет комитет с разработки должностных окладов, тарифных ставок, пенсий, Льгот стипендии. Не, не, не может быть такое положение, чтобы люди, дорвавшиеся к власти, служили э, дурным сум, примером, сум, сум. как надо разворовывать страну. Сегодня депутаты сами себе назначают льготы, а совести нет и берут э, без потолка эти льготы. Дивитель У вас аналогії у цій схемі аналогічно комітет призначається і підзвітний вищій Суборній раді. Раді, раді. В чому принципова різниця звітності і незалежності цих структур Він не тільки только в Верховній Раді, але він підзвітний, прежде всього, сєзду народних представників, а в робочому порядку починається Вищій Суборній раді. В чому принципова різниця звітності? У вас починається схема з народу і закінчується? А Як діло, звітують перед народом? Як що, народ бере участь у цьому? Діло в тому, що ці всі комітети. должны утверждаться и по форме выработанной съездом народы представителей всеукраинским выше соборной радой после всенародного обсуждения. Выброски на интернет-канал. Значит, все люди видят, кто попадает сюда. И второй вопрос еще в этом, что в этой схеме народовластия важно имеет значение. Мы, история показала нам массу примеров, когда целые государства, народы рассчитывались за ошибки своих руководителей. Значит, неточность, ошибки, просчеты, и потом крайне тяжело найти. Для того, чтобы это предотвратить, а не подбирать, расплачиваться потом, вводятся новые... Сімму влади народовласті. Головне аналітичне управління. кому? Воно роботи із Вищою Соборною радою і з'їзду. І прямо з'їзду. Тобто воно незалежно від злочинених силових законодательних органів під власне з'їзду. Щоб... А чи можлива схема між всеукраїнським з'їздом і головним управлінням? Як тут унеможливити змови? Якщо ми говоримо про вищу еліту, які А з'їзд зібрався і ушов. Дальше Але ж ті самі ті самі структура виборів. Люди вибирають, голоси ми, також ми, можна, в принципі, ми, теоретично підкупити. Я хочу бачити в галузевому управлінні. По чому гавно на галузевому розробляє критерії основних напрямків у зовнішній, внутрішній політиці государства, розвитє економіки, агросектора, промисловості, сучасних індивідуальних технологій. инноваций, инвестиций. Значит, это все на ответственности Главного аналитического управления. Оно сверяет свои расчеты с международными тенденциями развития и дает то так и так надо развиваться с учетом возможностей нашего государства. И это будет не научные всплески каких-то заимствованных идей. Это научная разработка специалистов, которые приходят в Главное аналитическое управление, пройдя конкурсный отбор и оно работает независимо от этой власти и под учетом учет основного народных представителей. А в чем еще различие? Различие в том, что в отличие от депутатов сегодняшней Верховной Рады, депутаты, которые будут, или делегаты, правильно мы можем назвать, Северанского съезда народных представителей, они не будут иметь льгот, которые имеют сегодня льготы. Всякие... То, льго... то только на громадских засадах? Нет, всякие льготы отменяются. И Депутаты не имеют права получать заработную плату, их не должна любого уровня депутата с его должностью превышать трех среднемесячных зарплат на Украине. Показово. Хочешь больше получать, я больше, чтобы страна была богаче. Чем богаче страна, тем больше получается. А... залежность. Да. И тут еще один момент. Я извиняюсь. Значит, главное аналитическое управление не только спив но оно и дает направление деятельности Кабинета министров и министерств. То есть оно непосредственно связано с этим вопросом. Через Высший собор Дурада. Да, через Высший Она дает директиву, уже получает, дает директиву правительству вот. законодательства в палате. Дальше какая, какое отличие? Эти депутаты могут избираться делегатом съезда, если он работает и живет не менее пяти лет на том месте, откуда он избирается. То есть не будет такой картины, что в Житомире будет избираться депутат, который живет в Киеве. Такая возможность исключена. Но поскольку мотивация современных депутатов отсутствует, сюда будут приходить честные люди на службу. Дальше, когда все закончили работу, депутатская группа или группа делегатов этих возвращается к себе в регион. Вот в Житомире будет 12-13 делегатов, они возвращаются сюда, избирают руководителя своего на своем совещании и возглавляют контрольные функции. То есть они ведут контроль, как местные власти выполняют директивные задания делегатов съезда и оказывают им всяческую помощь. Вот их не такая задача. Віктори Федовичу, да. нам підказує, що маємо всього три хвилини до завершення програми. Хочу просити вас прокоментувати. Ось ця схема розроблена вами. Наскільки є реальне довтілення, чи якісь політичні сили, інститути зацікавились ось цією розробкою, і наскільки можливо впровадити її в життя уже сьогодні, завтра, ну принаймні найближчим часом? Я могу вам сказати те, що ми відправляли в Міністерство юстиції. и в Верховную Раду, в правовой комитет. Там было рассмотрено. Вот, никаких замечаний не было сказано, направлено нам по, данному, по данной разрубке. Вот. Единственное, нам было указано с Верховной Рады, с правового комитета, что мы не имеем права подавать вот такие измены, чтобы это требует измены до Конституции. Тобто можна подати через депутата місця по конституції має право і президент на сеті, конституції і не менше 1 треті депутатів Верховного Совета, а не фізично. то треба обрати президента, а потім достукатись да, до да, нього да, і да. подати. Ви смотрите ще одну більше року Конституційна асамблея, так звана, в голові з з експрезидентом, розрабатували нову конституцию України. И как они разрабатывали? Вы бачили? Оно, они скрыто от людей, от народа разрабатывают под ковровыми договоренностями такой конституционных. Это недопустимо при власти власти. Поэтому мы встречались с рядом известных политиков. Никто ни, ни, никакого проверчения не находит. Но все боятся ее принять. Потому що відміняється Верховна Рада, відміняється, у нас законодавча робоча по зміни. Так, а, И, значит... а ваша ідея, ваша розробка оприлюднена у спецвипуску газети. Чи має ось газета свобода якесь підношення значит... до політичних сил? Як ви ув'язані в цьому? Ми сразу скажемо, що. Мы обратились с вернием громадского аналитического центра народа власти до украинского народа. Почему аналитического центра? Потому что ряд умных людей, читая предложенный вариант, что-то добавляли, что-то э, ужимали, что-то э, убирали. Значит, то есть это коллективный труд аналитический. Э, Но ну, через политику обращаться бессмысленно, потому что это внедрение этой системы народовластия выбивает табуретку, с под ног политиканства, политикану. Она дает путь народу самостоятельно создавать власть и контролировать ее. И поставить страну на путь развития. Значит, мы написали газета «Свобода», не имеет никакого отношения до политических партий. Чтобы нас не путали и с «Свобода», и никакими, просто газета э, взялась опубликовать это а время уходит, мы вынуждены были воспользоваться Услуги значить людей і опубліку. Якщо житомиряни хочуть ознайомитися з вашою ідеєю, де можна знайти спецвипуск газети і прочитати про вашу розробку? У нас указан в газеті адрес і для листів 1009-1309 місце Житомир АС 53 для листів. И, значит, компьютерный адрес указан. Нужно еще добавить такой очень важный момент, что вот эта разработка, она наносит удар по России, по Путину. Потому что это серьезно выбивает Табуретку, как сказал Виктор Федорович. Можливость вплыву. Да, можливость вплыву. И народ, народ восточных районов, он прекрасно понимает, что власть переходит в руки То есть задовольнить все проблемы и потребы, которые сегодня Сара... оглашаются. Один, один пример. значит Из наших больше чем полтора десятка олигархов, только два человека задекларировали официально свои доходы. Значит... Те без всякого досмотра, так сказать, за финансов И второй пример, значит, Украина ежегодно потребляет 80, 85 миллионов тонн руды. Или продает, или, или потребляет. В Западной Германии, если промышленник берет тонну руды железной, он платит государственному бюджету 140 долларов за тонну руды. То есть у нас бюджет по международным меркам должно поступать ежегодно было только за железо использование железной руды 12 миллиардов долларов. Где их кто увидел? Кто отчитывался? Вот Такие много кто задается. И, и масса вопросов, которые выводят на нет, кто нами управляет. Вікторе Федерочу, на жаль, у нас ефірний час вичерпнено вже геть зовсім немає. Ми... Багато цікавої інформації, ідей ваших. Тож запрошуємо до наступних зустрічей у цій студії в програмі Досвід регіону. На жаль, на жаль, ефірний час вичерпнено. Глядачам нагадаю, що сьогодні гостями студії були Віктор Фадейович Орловський, головний автор розробки політичного проєкту «Народовладдя» та співавтор цього проєкту Микола Васильович Безпалко. Дякую за візит до студії для за зрозуміле роз'яснення гарної розробленої ідеї. Мы благодарим вас за то, что вы приняли за организацию этой беседы. Запрошу да вас и на, на наступные встречи. Спасибо. Спасибо, мы будем рады с вами встретиться.